Наш 6-й день в Дагестане. Кстати, это было 9 мая, и это был мой день рождения. В этот день мы решили отправиться в Дербент. Поехали мы туда специально на электричке. Я знала, что будут красивые виды, но не думала, что настолько. Слева горы, справа море. Прибытие в Дербент первым делом мы отправились на день рождения завтрак, потому что встали мы достаточно рано и поесть ничего не успели. Кстати, я всем буду рекламировать этот ресторан, потому что там очень вкусно, очень красиво, потрясающие сотрудники и большие порции. А это я сижу и не могу остановиться смеяться, потому что я смотрю поздравления моей сестры, которую она снимала ночью, но я этого не помню. После этого мы немного прошлись по Дербенту и вызвали такси в крепость. К слову, я от всех водителей получала такие слова поздравлений, каких не слышала вообще за всю свою жизнь. Хотя видим мы друг друга, скорее всего, в первый и последний раз. В очередной раз доказывает, что в Дагестане живут просто потрясающе добрые люди. А продолжение прогулок из крепости во второй части.